Здравствуйте, товарищи! Я пришел из леса. Из большого леса я пришел. Кто здесь не знает меня, лесника? Я здесь много лет живу. Я здесь много лет сплю и слежу за каждой веточкой. Мои веточки везде лежат. А ваши веточки, зачем ломаешь веточки? Я ваши веточки найду, и я вас помню. Вас помню я!